Два ЦАПа CS43131, уровень шума 131 дБ, 3 уровня усиления, которые можно переключать с помощью механической кнопки, RGB подсветка, поддержка различных платформ, механические кнопки для регулировки громкости, балансный разъем в 4,4 мм и разъем мини-джек на 3,5 мм. Декодирование PCM и DSD. Как вы уже поняли, обо всем этом можно прочесть в рекламе к портативному ЦАПу под названием Tempotec Sonata BHD. Но как на самом деле дела обстоят у данной модели, я сейчас вам, разумеется, расскажу. 7 обзоров в неделю выгружаю, иногда даже больше. Ежемесячно разыгрываю 5 Mi Band 8 серии. За лайк, подписку и комментарий к любому видео. Как раз сегодня буду разыгрывать 7, потому что прошлые 2 надо переразыграть на канале для стримов. Подписывайтесь с колоколом. Перейдем же к обзору. Распаковка. Поставляется эта модель в небольшой черной упаковке, на ней есть название модели. Выглядит упаковка, конечно, дешево, но в целом пакинг неплохой. В комплекте мы имеем сам Sonata BHD, краткое руководство, очень простенький мешочек, короткий плетеный кабель с Type-C на Type-C и переходник с Type-C на USB-A. Габариты устройства 59 на 23 на 11,7 мм, а вес 15,7 грамма. Sonata BHD — это ЦАП с разъемом Type-C и усилитель. В продаже есть только черная расцветка. Устройство выглядит привлекательно, средняя рама выполнена из металла с матовым покрытием, а с фронтальной и тыльной части пластмасса с глянцевым покрытием. Не сказал бы, что корпус очень маркий, что удивительно, но факт. Качество материалов отличное, к сборке претензий нет. Sonata BHD слегка больше, чем я ожидал, но в целом, если использовать его в паре со смартфоном, то он особо не мешается. Далее на корпусе расположили разъем Type-C, разъем на 3,5 мм и балансный Pentacon на 4,4 мм. Механическая качель для регулировки внутренней громкости, механическая кнопка для выбора усиления, которого на борту 3 уровня. Далее можно обнаружить RGB подсветку в виде кольца, которая показывает активный уровень усиления, желтый для наушников с низким сопротивлением, фиолетовый для наушников со средним сопротивлением, голубой для наушников с высоким сопротивлением. Летим дальше. Установлены здесь два ЦАПа. Cirrus Logic CS43131 через 3,5 мм, разрешение 384 кГц на 32 бита. DSD-256, декодирование PSM и DSD MQA отсутствуют. Для этого производитель выкатил Pro-версию. Уровень шума 131 дБ. Sonata BHD не имеет внутреннего аккумулятора, значит потреблять энергию она будет от устройства, к которому подключена. Энергопотребление составляет около 5 вольт 8 сотых ампера. Подключать Sonata BHD можно к компьютерам, смартфонам, айфонам, ноутбукам, планшетам, плеерам и подобному. У меня со всеми устройствами он работает хорошо, плюс характеристики позволяют его использовать с любыми внутриканальными и полноразмерными наушниками. Но я заметил, что для Windows установлен старый ASIO драйвер, а также, учитывая сам декодер, эта модель не поддерживает гарнитуру. Летим дальше. По измерениям данная модель показала себя чуть ли не идеально, ну а я расскажу, хорошо ли справляется данная модель в различных сценариях использования. Запас громкости есть и не маленький, звучание, по моим наблюдениям, достаточно спокойное, бас ударный и глубокий, высокие с легким акцентом, выдвинутые вперед, середина теплая с хорошей проработкой, инструментал с объемом и глубиной, но звучание, используя данный ЦАП, точно не назовешь агрессивным или ярким. Опять же, это неплохо, так как звучание — это про индивидуальность. Так что советую всегда перед покупкой послушать, если есть возможность, музыку с этой моделью, или послушать другие модели для того, чтобы понять, какое звучание вам необходимо, а дальше уже отталкиваться от предпочтений. В использовании ЦАП у меня лично сильно не нагревался, но если его держать в руке, то можно ощутить слегка заметное тепло. Баланс у звука хороший, мощности достаточно, звучание чистое, без различных артефактов и без белого шума. Детальное, с передачей глубины и ощущением пространства. Но отмечу, что дешевые наушники, не ноунеймы, к примеру, провода Realme или Vivo, первый день по непонятной мне причине воспроизводили музыку с прерываниями. Остальные более дорогие модели звучали отлично без каких-либо проблем. Данная проблема сама решилась после использования ЦАПа около 12 часов, а говорите, прогревать ничего не надо. Вот он и супромат. Конечно, с уверенностью сказать, что Tempotec Sonata BHD работает со всеми устройствами и всеми наушниками я не могу. Но у меня особых проблем после прогрева не было во время использования с разными девайсами. Из минусов: нет поддержки MQA, нет фирменного приложения, ну и прокачает данная штуковина ваши уши очень даже неплохо. Уж точно лучше, чем ваш ЦАП у мобилы. Цену можете посмотреть по ссылке в описании к видео. Не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок взаимопомощи и мой личный телеграм-канал по ссылкам в описании. В телеграм-канале скидок всегда классные предложения. Для примера, Poco X6 был по 19, когда
когда-то. X6 Pro когда-то был по 24. Ловите скидки. Резюмирую. Tempo Tech Sonata BHD хорошая модель с большим количеством полезных функций. К ним я отнесу внутреннюю громкость, выходную мощность, механический переключатель усиления, небольшие габариты, приятный дизайн, малое энергопотребление, но с нестандартным, спокойным и мягким звуком. Подписывайтесь на канал с колоколом. От меня девайс сюда. Добра и удачи вам, дорогие друзья.